Если вы позволите, то слово, которое я говорю сегодня, будет иметь продолжение в разных ракурсах. То в последние времена церковь не очень любит глубокие учения. Она не будет глубокая. Но я некоторые вещи поделюсь. Во многих местах и многие люди, и как мы сегодня говорим о молитвах, есть такая жажда, чтобы Бог двигался в России. Бог двигается в России. Но движение Божьего в России, особенно через церкви, мы видим, что недостаточно. Настолько, насколько я читаю в Библии, и настолько, насколько мы слышали и слышим, как Бог действовал там или действует там, то у меня всегда есть такое понимание, что Бог может намного больше, чем мы видим, и даже то, о чем мы мечтаем. Есть вещи, которые мы не можем понять. Но есть стремление к тому, чтобы было пробуждение. И мы должны понимать, что пробуждение, прежде всего, это не когда много людей идут в церковь. Нет. Вы знаете, что люди могут массами ходить в церкви не потому, что они спасены, но потому, что традиция такая. Когда я был ребенком, родители нас приучили ходить в церковь. Но когда я спасся, я понял, что ходить в церковь не будете спасенны, и ходить в церковь будете спасенны, это разные вещи. Нам не просто хотим, чтобы люди ходили в церковь. Мы хотим, чтобы спасение и Спаситель двигались в этой стране. Итак, когда люди идут массово в церкви, будучи уже спасены, это называется плоды или результаты пробуждения. Потому что пробуждение, прежде всего, это не спасение душ. Пробуждение – это перемены церкви. Люди, которые уже давно с Богом. Само слово «пробуждение» – это говорит о том, что человек был в одном состоянии, которое похоже или на кому, или на спячке, да? И теперь что-то или кто-то будет его. И не просто он проснулся и сел, и собирается силами, чтобы встать. Нет, он пробуждается, уже действует. Это называется пробуждение. Но сегодня я не буду говорить о пробуждении как таково. Мы ревнуем об этом. Но мы начали наблюдать, изучая феномены пробуждения, которые происходили и происходят сейчас в разных местах, мы понимаем, что есть ключевые вещи. Если церковь или нация не будет знать эти вещи, не будет так поступать, скорее всего, как бы нам ни пророчествовали, эти пробуждения могут и не быть. Не думать, что все, что говорит Бог, Он это делает. Потому что большинство вещей, которые Бог пророчествует, Он ожидает нашу часть. Я могу доказать вам в Библии, где пророк от Бога говорит: идите на войну, вы выиграете. Они идут, возвращаются пораженными. И при том 2 раза. Ну, первый раз он мог ошибиться, но 2 раза. Так что Бог работает не так, как мы думаем. На то Он и Бог. Но мы стремимся к тому, чтобы узнавать: Господи, что же зависит от нас? Сегодня я поделюсь некоторыми вещами, которые потребуют продолжения в будущем. Эти вещи, которые бывают спорны у многих людей. То, что я буду говорить сегодня, не только связано с пробуждением, но даже связано с благополучной жизнью верующей в Боге. Вы заметите, что мы бываем верующими, стараемся, но у верующих очень много проблем. Очень много верующих нищих, еле-еле сводит концы с концами, а мы говорим о благословении Авраамова. Очень много верующих, дети не контролируем, мы порой не знаем, как с ними быть. А мы говорим о том, что спасется ты весь дом твой. То есть много чего, как бы мы смотрим, говорит, такого не должно быть. Почему? Хотя мы делаем то, что мы думаем, делаем правильно. Правильно делаем, неправильно делаем, я не знаю. Но я знаю, что есть еще много разных причин. Поэтому в Библии не зря написано: истреблен или погибает народ мой из-за недостатка видения. То, о чем я буду говорить сегодня, касается не только церкви. Поэтому мы фиксируем это в интернет. Чтобы молодежь и ваши дети, даже не верующие, можете подсказать, чтобы они смотрели то видео, которое мы делаем сегодня.
это слово к нации, это слово к России. Это не пророческое слово, это переживание библейское, которое я хочу вынести, чтобы люди видели. Один из моментов, я не говорю, что только это решает все вопросы. Нет, это один из элементов, который может помочь нам, чтобы христианство в России именно изменило эту страну и нашу жизнь. Аминь. И чтобы, если мы ждем пробуждения, как таково, каждый понимает по своему пробуждению. Но чтобы, как бы мы не понимали, чтобы это пробуждение пришло к нам. Аминь. И наша тема называется «Отцы, учители и тренеры». Отцы, учители и тренеры. Тренер или наставник. Давайте откроем Библию и прочтем одно местописание. Евангелие от Матфея, 23 главу. Мы читаем с 8 стиха. 8 стиха. А вы не называетесь учителями, ибо один у вас учитель, Христос, а вы все братья и сестры. И отцом себя не называйте никого на земле, ибо один у вас Отец, который сущий на небесах. И не называйтесь наставниками, ибо один у вас наставник, Он Христос. Итак, Господь говорит, это Господь Иисус. Это не пророк Елисей, это сам Бог в теле. Аминь. Он говорит, не называйтесь и не называйте. Он сказал о 3 вещах. Не называйте никого отцом, потому что у вас один Отец, сущий на небесах. Не называйтесь учителями, потому что у вас один учитель, Христос. Не называйте никого и не называйтесь наставниками, потому что у вас один наставник, Христос. Конечно, к сожалению, некоторые люди, верующие, берут это местописание, формируют целое учение и пишут даже целые книги, только крутясь вокруг этого. Бог знает, почему. Давайте откроем еще одно местописание. Ефесянам, 4 глава. Мы читаем с 11 стиха. Иисус Христос, Он вознесся выше всех небес, дабы наполнить все. Он же поставил одних апостолами, других пророками, иных евангелистами, иных пастырами, иных учителями. Аминь. К усовершенствованию святых на дело служения. Аминь. Итак, в этом перечень мы читаем об апостолах, мы читаем об евангелистах, о пастырах, и мы читаем о учителях. Иисус поставил некоторые, не одного в Ростове или по всей России, нет. То есть многих Бог, Иисус, поставил их на служение, как титул такой. Функциональность. Учители. Давайте откроем теперь Евреям, 5 главу. Мы читаем с 12 стиха. Ибо судья по времени, вам, он говорит, церкви. Он не говорит одному человеку, который является пастором или пресвитером с его помощником. Нет, он говорит многих в церкви. Судья по времени, вам надлежало быть учителями, но вас снова нужно учить первое начало Слова Божьего. И дальше он будет говорить. Подожди. Мы-то читали, что Иисус сказал, что есть только один Отец. Что Иисус сказал, есть только один учитель. Если есть только один учитель, почему к Ефесянам Иисус ставит много учителей? Если Он ставит их много учителей, значит, их будут звать тоже учителями. Почему-то Он сначала это запретил. Мы читаем здесь, апостол Павел, когда он говорит некоторые люди в церкви, которые давно там, он говорит, судья по времени, вам давно уже было стать какими? Учителями. Павел, неужели ты не помнишь, что Иисус сказал, Евангелие от Матфея, что есть только один учитель? К чему ты поощряешь людей? Давайте откроем еще другое местописание. Евреи,
книги Евреи, 13 главу, мы читаем с 16 стиха. Но он дает наставление, как церкви и люди Божьи развиваться правильно в Боге, иметь правильные отношения. Говорит, не забывайте также о благотворении, общительности, ибо таковы жертвы благогодны Богу. И дальше он говорит, повинуйтесь наставникам вашим и будьте покорными, ибо они неусыпно пекутся о ваших душах, как обязаны дать отчет перед Богом. Я-то читал в Библии, что каждый даст отчет перед Богом сам за себя. А Павел говорит, оказывается, есть еще рядом с этим люди, которые дадут отчет за нас перед Богом. У них двойная нагрузка. Мало того, что они за себя дадут отчет, они дадут отчет и за других людей. Они-то никого не родили, они-то не Бог. Они ни за кого не умирали. Иисус умирал за всех. Эти люди называют их, написано, наставниками. Подождите, в Матфея мы читали, Иисус сказал, не называйтесь наставниками, у вас один наставник, кто? Христос. Но апостол Павел говорит здесь, что есть люди, которые являются для вас наставниками, и он дает рекомендации церкви, как же относиться к наставникам. Он говорит, вы должны быть им покорными, потому что они трудятся, читают Библию для себя и думают, как поделиться с вами. Они молятся за себя и молятся, как помолиться за вас. То есть они пекутся о вас, и они также дадут отчет перед Богом за ваши души. Вау! И Бог называет их наставниками. Понимаете, Библия, с одной стороны, это просто книга, а с другой стороны, это Божье откровение. К сожалению, многие люди читают Библию и даже пишут книги, и идут, чтобы где-то, чтобы их услышали. Я никого не укоряю. Мы должны быть осторожны. Поэтому Яков однажды сказал, немногие делайтесь учителями. Яков не сказал, не должны быть учителей. Он сказал, немногие. То есть должны быть, но немногие. Почему? Потому что то мало, что должно быть, они должны пройти путь. Быть учителем, учить перед людьми, это дадим отчет перед Богом. Я знаю, о чем я говорю. Поэтому порой, когда я думаю о смерти, я думаю, готов ли я, что я сказал в церкви, где я учил, какие мои учения. Мне приходится делать телевизор и каяться. Потому что дадут отчет. И написано в Библии. Это не я написал. Но другой вопрос. Если Иисус сказал, один у вас отец, один у вас наставник, один у вас учитель. Почему по всей Библии мы увидим, что оказывается не только один. Иисус об этом сам будет говорить. Ефесянам. Он одних поставил апостолами, других поставил учителями. Павел будет говорить об этом. Слушайте с вашим наставником. По времени вы должны были стать учителями. То есть, когда говорится один, это как бы высшая инстанция, откуда все будет идти. Иисус Христос – это единственный, главный пастырь. Правда? Конечно. Господь пастырь мой, псалтирь. Нет, там господа пастыри мои. Нет, один пастырь. Но мы читаем, он одних поставил пастырями. Поэтому, когда мы какое-то местописание берем, мы должны видеть другие дополнительные местописания. Одно местописание недостаточно. Евангелие от Матфея Иисус говорит в одном ракурсе. Но в жизни так не происходит. Так не происходит. В жизни происходит по-другому. Поскольку этот пастор находится одесную отца, на земле, чтобы его пастырская забота распространилась по всей земле, ему не надо сюда спускаться. Тогда он берет людей, назначает и дает им сердце пастырское, чувствование пастырское понимание, пастырская молитва, и распространяет их по всей земле. Их будем называть какими? Пастырями. То есть мы не грешим. Точно так же наставниками, отцами.
Сегодня наша тема называется «Отцы, учители и тренеры». Аминь. Это слово не относится только к церкви. Но мы больше всего будем говорить об отцах. Одна из проблем церкви и некоторые страны, государства, это то, что не только церкви, но даже сам народ не понимают, что такое отцовство, кто такой отцы, как к ним надо относиться. Я докажу вам это сегодня. Я верю, что ты получишь сегодня уже твое личное пробуждение. Давайте прочтем еще одно местописание. Первое послание апостола Иоанна, 2 глава, 12 стих. «Пишу вам, дети, потому что прощены вам грехи ради имени Иисуса Христа». Аминь. «Пишу вам, отцы, потому что вы познали сущего от начала. Пишу вам, юноши, потому что вы победили лукавого. Пишу вам, отроки, потому что вы познали Отца». Итак, 13 стих. «Пишу вам» кого? Отцы. То есть апостол. Пишут некоторые верующие, которые по его духовному пониманию, он дает титул и называет отцами. Подожди, апостол Павел, Иоанн не слышал учение Иисуса, что один только Отец? Кто не как Иоанн мог точно услышать, что говорили Иисус, потому что они всегда были очень рядом. Но он и пишет некоторым верующим, дети, юноши, отроки, а другие верующие, он пишет им, и он показывает, какие они уже в Боге. Он называет их отцами. Если есть отцы, тогда должны быть дети. Если человек еще не родил, он не может называться отцом. Хорошо. Если есть наставники, это значит, должен быть кто? Наставляемый. Если есть учители, тогда должен быть кто еще? Ученики. Вот, одна из проблем целой нас и церкви находится здесь. Некоторые, которые Бог помазал, воздвигал, чтобы они начали функционировать, запомните это слово, функционировать в теле Христа как отцы, они даже не вошли в это положение, в эту функцию, это не делали. А те, которые пытались и пытаются это делать, их ставит под вопросом, что они возгордились, что вы круче нас, что ли? Мы все братья и сестры. Что ты меня отец? И поэтому нету детей. Мы живем в поколении христианства и поколении целей нас, которые не имеют отцов. Мы живем в целое поколение, у которых нету учителей. Если это не важно было, почему апостолы часто писали об этом? Мы живем в целое поколение, целой церкви, у которой нету наставников. А еще лучше сказать, если кто-то был наставляем где-то, закончится скандалами, потому что он докажет, что ты меня постоянно учит. Я такой же, как ты. Ты 5 лет в Господе, я тоже. Чем ты лучше меня? Так же и с учителями, так же и с отцами. Сегодня мы чуть поговорим об отцах. Давайте посмотрим. Если посмотреть внутри церкви, в ракурсе христианской веры, в ракурсе всех религий на земле, большинство, которые мы знаем, я не все знаю, и в ракурсе даже жизни разных нас, государств и стран, нам придется обязательно поговорить об отцах. Старый Завет, ветхий, в письменности, которую мы имеем в Библии, заканчивается
Какой книги? Написано кем? Пророк Малахи. И последней главой он делал акцент на то, что сказали ему Бог. Повернуть сердца отцов к детям и сердца детей к отцам. Чтобы когда я приду, не поразили землю проклятием. Некоторые территории находятся под проклятием. Не потому, что мы успели много чего нагрешить, нет. Потому что отношения отцов, родителей с детьми разрушены. Вам не удивляет, что мы молимся много за что-то и ничего не движется? Одна из причин находится здесь. Потому что некоторые проклятия, которые мы разбиваем, они не от сатаны, они от Бога. Мне кто-то сказал, Бог добрый. Он всегда делает только хорошие вещи. Он не может проклясть. Давайте я прочту вам без описания. Что там написано? Более детально. Малахи, последнюю главу, и при последней стихе. Я пошлю к вам Илью, пророка, при наступлении Дня Господня, великого и страшного. И он обратит сердца отцов к детям и сердца детей к отцам, чтобы я, придя, не поразил землю. Сегодня церковь живет в последние времена. День Господень в истории человечества с Богом это 2 дня. Первый день – это тот период времени, когда Иисус пришел в теле. Второй день – это тот период времени, когда Иисус придет в прославленном теле. И всякий период, когда Иисус собирается прийти на землю, всегда приходит Дух пророческий по имени Дух Илии. Вот я погружу вас чуть-чуть в откровение. В последнее время я говорю с вами не о серьезных вещах. С тех пор, как вы меня запретили, я уже боюсь это делать. Смотрите. То есть, чтобы Иисус пришел, должен был быть Дух Илии через Иоанн Креститель. И вы видите служение Иоанн Креститель, он кричал, приготовите пути Господни, прямыми сделайте стези Ему, потому что Он скоро придет. Приблизилось Царство Божие, покайтесь и верьте в Евангелие. Вы видели это в Евангелии? Но здесь написано по-другому. Он написано, что самое главное пророчество и мощь пророчества, все, что делал, нацелено было на примирение. Поверьте мне. Вот здесь написано так. Там написано, он призывает людей к покаянию. Не увидите такого слова. Там главное это примирение. И при том примирение поколения. Родители с детьми, детьми с родителями. Когда вы читаете местописание, там есть 2 ветви. Одно направление – это родители с детьми, именно как люди, поколение с поколением. А другая ветвь – это истина. Это родители с детьми, как Бог, Отец, с своим народом. Потому что первый народ Божий, Бог звал их «мои дети». Первенец мой, Яков. Поэтому покаяние, которое они провозглашали, принимая крещение Иоанновой, там заключались эти 2 тайны. Они примирялись с предыдущим поколением, с отцами, и они примирялись с Богом, как Отец. Есть 8 относительно 10 отцов в понимании отцовства. Будто в церкви, будто снаружи, будто в другие религии. И даже если мы неверующие, мы все равно должны это знать. Мы все равно должны это знать. Даже если мы другой веры, все равно это должны знать. Это принципы, которые Бог высвободил по всему лицу земли. Все нации должны подчиняться это. Есть самый первый отец или первая категория отцов. Когда мы читаем Библию, если мы откроем Матфея 6 глава, не будем читать много, 9 стих.
Kada uchiniki sakatieli shobo Gospod Isus uchilik malitsa. Ani umele, ani katieli umet. Isus kazal, kada vumolichis malichis tak. Oche nasze, sushi na nebesara. Amen. Самый первый отец, о котором Иисус говорил в Матфея, который я читал. И самый первый отец для всех – это Бог Отец. В Библии написано, Бог – это источник всего. Слово «отец» в древнегреческом есть такой смысл – источник. Мы по-своему понимаем, что отец, мама в Библии источник. И Бог – это источник всего. Все духи, даже сатана, вышли из Бога. Поэтому в Библии написано, Бог – это отец духов и Бог всякой плоти. То есть ничего в видимое и невидимое не вышло, не стало быть, не выходя из Бога. Из слова Его, из силы Его, из недр Его. То есть все равно, как ни крути, все связано с Ним. Поэтому в этом ключе Иисус сказал, у нас только один Отец. Поэтому самый первый Отец, или категория отцов, это Бог. Элохим. Он есть Отец всех наций. Даже если люди идолопоклонники, все равно по сути, Он их Отец. То есть Он их источник. Вы меня понимаете? Но в христианстве Иисус внедряет другое, как бы, некое дополнение. Не называет отцом грубо Отец, но называет отцом Отче. То есть в христианстве Бог должен стать для нас папочка. Тут есть вопрос доверия. То есть вопрос зависит полностью от Него, и так, и другой. Но по сути, Он есть Отец всех и всего. Потому что Он источник. Вторая категория отцовства. Пожалуйста, запомните это. Передайте всем, все, которые могут в будущем смотреть YouTube, передайте, даже не верующие. Передайте всем, хорошо? Второй. Это Адам. Первый Адам. Деяния апостолов, 17 глава, 26 стих написано. От одной кровью Он, Бог, произвел весь род человеческий. Аминь. Какой крови? Адам. Итак, Адам – это второй категории отцов. После самого Бога Отца, второй отец на земле всех людей – это Адам. Поэтому в Библии написано, именно из Адама все вышли. Некоторые стали буддистами, другие стали колдунями. Все равно мы от одного Адама вышли. Поэтому Адам является отцом всех. Третья категория отцов. Когда мы читаем Бытие, 28 главу, мы читаем с 13 стиха. Это то место, где Яков видел сон, и он видел лестницу, которая касается неба и землю, и Бог стоял в конце там и говорил ему. И он говорил много чего, и притом сказал, вот я Господь, вот Господь стоит на ней и говорит, я Господь, Бог Авраама, отца твоего. Бог Якова. Бог Исаака. Подожди. Я Господь, Бог Авраама, отца твоего. Бог Исаака, отца твоего. Нет. Вы заметили, что когда он сказал Исаака, он не добавил отца твоего. И вообще Авраам, по-человечески, он не был отцом Якова. Он был дедушкой. Почему мы говорим об отцах? Потому что в духовном измерении с пониманием Бога дедушки, бабушки не существует. Там короткое замыкание. Сколько бы поколений не проходило, отец Авраам остается отцом. Он никогда не превратится в дедушку. Мама Сара,
будет мамой, никогда не будет бабушкой. Смотрите, он сказал, отец твой Авраам. Он перечислил Исаака, но не добавили слово отец. Означает, что для некоторых религий отец духа и отец веры – это Авраам. Есть 3 категории религий, где Авраам является духовным отцом. Иудеи и Евангелие от Иоанна 6-7 главу, когда они будут спорить с Иисусом, фарисеи, они скажут, мы не от прелюбодеи родились, наш отец Авраам. Вторая религия – это ислам. Ислам, когда будете спорить с ним, они докажут тебе, что их отец, откуда они взяли веру, которую они сегодня назвали исламом, это Авраам. Третий – это христианство. Потому что, хотя мы не были от начала, да, в лице иудеи и вместе с мусульманами, мы появились позже, но мы привились, и Авраам стал нашим отцом через Иисуса Христа. И он стал нашим отцом, и мы называем его отец наш, Авраам, отец веры. Поэтому, если вы будете убеждать мусульман, что Авраам только ваш, поверьте мне, Авраам тоже ихний. Это дети Авраамова. Да, там есть вопрос призывания, есть вопрос обетования, есть вопрос духовного наследства, которое осталось на Исаака, а потом на Якова, а потом на Юде, и потом Иисус, и потом нам. Но если вернуться от начала, просто как отец, то он отец имеет вот эти 3 религии. И он везде, Авраам является отцом. У одних он является отцом даже биологически. У других он является отцом по завету, потому что он заключил завет с Богом, Бог заключил завет с ним, и все вошли через него в этот завет. Это Старый Завет. А для иных, для нас с вами, мы вошли к нему через Иисуса. Поэтому, когда будем читать Библию, мы прочтем, что Авраам – это наш отец по вере. Это написано к Римлянам. Давайте прочтем 4 главу. Римлянам 4, 16. Итак, по вере, чтобы была по милости, дабы обетование было непреложно для всех, не только по закону, но и по вере потомков Авраамова, который есть отец всех нам. И Библия называет его отцом. И мы в молитве называем его отцом. Бог не скажет, что ты называешь Авраама отец, а я главный отец твой. Библия называет отцом. Это стало быть, что отец от отца рознее. Слово отец много чего кроет внутри себя. Иногда отец это источник. Иногда отец это тот, кто позволил нам войти в обетование. Иногда отец это тот, кто воспитал. Я сейчас об этом буду говорить. Поэтому давайте будем перепутывать все. 4 категория отцов. Вот здесь будет становиться чуть-чуть более сложно. Мы читаем Исход 3:15. И сказал Бог Моисею: когда народ мой в Египте спросят, скажи сынам Израилевы так: Господь Бог отцов ваших, Бог Авраама, Бог Исаака, Бог Якова послал меня к вам. Бог отцов ваших. Когда мы говорили в Бытие, там написано, Бог сказал: я Бог отца твоего Авраама. Исаака не назвал его там отцом. А здесь он говорит: скажи сыны Израилевы, я Бог отцов. Теперь не только Бог отца Авраама, теперь он говорит Бог отцов. И в том числе перечисляет и Исаака,
Якова. Это 4-я категория отцов. Поэтому, поскольку мы имеем доступ через Иисуса, по вере к Аврааму, мы, следовательно, имеем доступ и к Исаака, и в Якова. Вы со мной? И они для нашей веры являются отцами. Это 4-я категория отцов. Это Бог. Поэтому Бога называем Бог Авраама, Исаака и Якова. Когда мы говорим так, мы имеем в виду, мы почитаем наших отцов. Ты Бог над ними, поэтому мы через них приходим к тебе. Потом иногда мы говорим вещи, молитвы, которые мы сами не понимаем, что мы говорим. Ты наш Бог, ты Бог Авраама, Исаака и Якова. Я слышал, один человек сказал, это молитва евреев, потому что и у них был именно отец Авраам, Исаак и Якова. Подожди. А Павел говорит, что он отец всех нам. В Библии написано об этом, мы вошли через Иисуса Христа в отцовство Авраама. Поэтому Авраам – это наш отец по вере. Поэтому и эти, они являются нашими отцами. Аминь. 5-я категория отцовства. На самом деле цель у меня – довести церковь до понимания духовного отца, который сегодня страдает на этой земле, особенно в церквах. Какая категория сейчас? У меня написано, я в голове это беру. 5-я категория отцов. 5-я категория отцов. Давайте прочтем 1 Фессалоникийцам, 2 глава. Мы читаем, можем прочитать 7 стих. Мы могли явиться с важностью как апостолы Христовы, но были тихие среди вас, подобно как кормилица нежно обходиться с детьми нашими. Кто это говорит? 5-я категория отцов – это апостолы Агнца. Кто такой апостол Агнца? Апостол Агнца – это те 12 апостолов, которые были рядом с Иисусом. По дерзновению апостолов, когда Иуда удалился, они бросили жеребий, и они приняли одного человека вместо Иуды. Но по функциональности команды апостольской в духе Бог привил кого-то другого. Это Павел. И они и есть апостолы Агнца. Апостолы Агнца являются отцами евангельской веры на земле. То есть Иисус оставил им это. И они были пионерами, чтобы начать с Иудеи, Самарии до края земли. То есть Евангелие Иисуса Христа, Евангелие Царства Божия, это они были истоки, которые начали развивать, объяснять, раскрывать и вести. Знаете, вера не началась от Авраама. Самое первое отношение веры человека с Богом, человек, который обосновал веру, это не Адам, это сын Адама. Как вы звали? Авель. Авель. Он обосновал веру. Но отец веры стал не Авелем, а кто? Авраам. То есть в некоторых контекстах отец – это человек, который нашел что-то, анализирует, работает над этим и имеет способности развивать и распространять, и воспитать следующее поколение через это. Это у Авраама. Но он не был основоположником веры. Авраам начал развивать веру, поэтому он есть отец веры. И он достиг зрелости веры, так что назван отцом. И здесь мы читаем, что апостолы взяли учение Иисуса, которое было как зерно. И они работали над этим, распространили
до сегодняшнего дня. Аминь. Поэтому апостолы — это 5-я категория отцовства. Апостолы являются отцами именно евангельской веры Иисусовой. Шестая категория — это сны апостольские. Это мы в Библии более точно не найдем, но мы найдем это в некоторых книгах, параллельно с Библией, где есть история церкви. Именно не история церкви православной или католической, но история церкви от начала. Сны их называют мужи, некоторые называют мужи апостольские, а другие называют сыны апостольские. Это люди, которые апостолы воспитали напрямую. Один из них — это Тимофей. Поэтому апостолы сделали определенную работу. Значит, апостолы не могли захватить весь мир. И апостолы, в основном, все были казнены, да? И только их дети сохранили. Поэтому Павел будет называть Тимофея своим духовным сыном, И Тимофей и другие будут распространять. Поэтому именно сыны апостольские, но в истории считают, что сыны апостольские начинают не от первых. Хотя мы включаем туда первые. Марк, Иуда, Тимофей. Но некоторые отцы церкви говорят, нет, не они. Сыны апостольские — это те, которые Марк, Иуда, Тимофей воспитали после. Но будет неправильно. Мы включаем туда и самые, которые питались прямо от апостолов. Это называется сыны апостольские. Это был период времени, когда апостолы были казнены, и их сыны в духе, они начинали распространять это, двигаться дальше. Их тоже убивали, были много чего происходило, но они, это 5-я категория отцов веры евангельской. Аминь? Или шестой? Хорошо. Седьмая категория отцов веры — это отцы церкви, которые вы знаете. Например, Аврелий Августин. Я понимаю, с какой аудиторией я имею дело, но я нацелен и на молодежь. Какого отца еще вы знаете? Да, я об этом буду говорить. Был такой период времени, когда Августин, такие книги, как «Исповедь», «Ограды Божьи», это такой период времени. Когда будете изучать в институте, вам расскажут, их называют отцы. Да, это отцы церкви. Там были как бы отцы христианской веры, евангельской. Да? Поэтому мы читаем в Иуде, что чтобы подвязаться за веру, да, которая была однажды предана святым, веру евангельской. Поэтому за это люди стояли. После этого пришло другое время. Это когда уже наше время начиналось. Когда были разные соборы. Да? И там было уже другое поколение. И потом появилось еще другое поколение, которое мы называем отцы церкви. Одно из которых и католики чтут, и православные чтут, и мы чтим, это Аврелий Августин, который написал очень серьезные вещи. Но сегодня я не учу, как в институте. Я бы перечислил вам, что написали, кто еще будет. Их называют не отцами евангельской веры, их называют отцами церкви. Это они были у истока, помогли нам, чтобы мы сохранили, получили то, что должно быть. Иначе мы ничего бы не получили. Или получили всякая ересь. Поэтому их называют отцами церкви. 8-я категория отцов. Это отцы поколения. Мартин Лютер, он отец поколения. Что такое отец поколения? Отец поколения может быть в любой религии, отец поколения может быть даже в миру, не связан с верой. Это люди, которые находят, это сверхъестественные люди, как будто нашли какую-то идею, или нашли какой-то правильный путь для целой нации.
или на целый континент, или на целого города, или на целого поколения, или на целой религии. Или... Вот Мартин Лютер как раз в контексте религии, христианской, он нашел некоторые вещи и начал, он был не один, еще были рядом, еще некоторые, которые тоже включили движения, другие ветви внутри этого. Их называют отцы поколения. Вот теперь более строго. Некоторые страны и некоторые поколения не знают своих отцов поколения. Вот оттуда и беда. Оттуда и начинает то, что я говорил, что мы живем поколение без отцов. Отцы поколения, которые подняли целое поколение в определенный уровень хорошей жизни или в определенный уровень хорошее хождение перед Богом. Избавить нас от всякой ереси, всякой вещей, которые могли бы разбить веру. Это их называют отцы поколения. И отцы поколения бывают в разных сферах жизни. Иногда отцы поколения это может быть некоторые цари, которые служили и царствовали так, что народ вышел на другой уровень. Их называют отцы поколения. 9 категория – это то, что апостол Павел будет говорить. 1 Коринфянам 4 глава. Я читаю с 15 стиха. «Ибо хотя у вас 1000 наставников», видите, опять повторяется, да? То есть Павел признает, что много наставников. То есть наставник не только один, как мы читали в начале. Хотя у вас 1000, то есть много, очень много наставников во Христе, но у вас немного отцов. Почему он так пишет? Это значит, что по логике апостола Павла, наставники, если их 1000 были, отцы должны были быть хотя бы 2000. Сначала отцы, а потом наставники, а потом... Хорошо, сначала отцы, потом учители, потом наставник. Сейчас я объясню вам, что это значит. И он говорит дальше. «Посему умоляю вас, подражайте мне, как я Христу». В другом месте Писания мы-то с вами знаем, что есть только один, кого нам надо подражать. Это кто? Иисус. Но почему-то здесь он берет ответственность, говоря, подражайте мне, как я Христу. Он объяснит это потом. Он говорит, для этого я посылал к вам Тимофея, моего возлюбленного и верного сына в Господе, чтобы напоминать вам о путях моих во Христе, как я учу везде, во всякой церкви. У вас много наставников, мало отцов. Об учителях даже здесь он не говорит. Он говорит, поэтому у меня есть возлюбленного сына в Господе. Я посылаю его к вам, чтобы учить вас. Здесь есть глубокое учение. Как я учу в церквах, о моих делах в Господе, и то, и то. Какую категорию мы сейчас рассматриваем? 9 категория. Это отец или отцы, который называется духовный отец. Когда вы читаете Галатам, он говорит, дети мои, за которые я еще в муках рождения. Мы-то знаем, что у Павла физиологически не были детей. По крайней мере, Библия нам не сообщила об этом. Мы точно не знаем. Но мы верим в то, что видим в Библии, что у него не было. Но видите, он является отцом. И при том он говорит, у меня есть возлюбленного сына в Боге, в Господе, Тимофей. И вот сын мой придет к вам. О чем он говорит? Духовные отцы бывают разные. Первый духовный отец, послушай меня внимательно. Это учение спустилось с неба к моим наставникам. Это проработано более точно.
Первое духовное отцы – это человек, который, если было такое, он нашел тебя каким-то образом, он преподал тебе пути веры, ты покаялся, он повел тебя в покаяние и привел тебя, и привел тебя в христианскую общину. Об этом Павел говорит для некоторых, что я родил вас благовествование Христов. Это отец, духовный отец. Но этот духовный отец остается духовным отцом, если он продолжает быть для тебя духовным отцом и становится твоим пастором. Но бывает, что он был духовным отцом, потому что он родил тебя благовествование, но по каким-то причинам уехал куда-то. Или по каким-то причинам он привел тебя к этой церкви, а ты хотел быть в другой церкви. То есть вы имеете общение, но ты развиваешься совершенно в другой церкви и у другого пастора. Он был твоим духовным отцом, но перестал быть им. Но всегда в молитвах твоих и в жизни ты должен помнить о нем. Это называется обернуть сердца детей к родителям. Потому что кто знает, если бы не он, может быть, пошел бы в ад. Он родил тебе благовествование. Это называется отец. Но иногда бывает, что Бог не дал такой благодать, чтобы вы были постоянно вместе, чтобы он стал в конце концов твоим пастором. Это было на время. В это время он был твоим духовным отцом. Ты должен помнить о нем. Посылать ему подарки, когда у него праздники. У нас такие обычаи нету. Когда ты молишься за себя, молишься. Часто вы заметите, много кого, кто привел нас в церкви или к Богу, некоторые даже отпали. Они перестали быть верующими. По каким-то причинам, которые мы не знаем. Молись за них. Кто не как ты. У тебя есть веский аргумент, скажи: Господь, из-за этого человека я познал тебя. Неужели ты оставишь, чтобы он пошел в ад? Твои молитвы спасет его. Там называется вернуть сердце отца к детям, детей к отцам. А что мы делаем? Если мы стали пастырами, мы забыли тот, кто нам помог. Если мы теперь стали апостолами, мы забыли тот, через который мы покаялись. И что? Поэтому такой человек будет ждать пробуждения, она может не быть. Пробуждение учит твои принципы. Кто-то спрашивает, если это через сестра, одно и то же. В духе она твоя духовная мама. В кавычках можно написать папа или отец, неважно. Но чаще всего мы таких духовных отцов часто, теряем, потому что или куда-то уехал, да, или это было так давно, что мы их не помним. Молись за него. Поздравляй его, когда у него день рождения. Даже если он упал, он же тебе помог. Он может быть, ты пошел дальше, чем он. Но первоначально он был там. Почитай его. Молись за него. Помни о нем. Духовные отцы также бывают люди, которые начали заниматься тобой, твоей духовной жизнью. Сначала это просто как через общение. Иногда бывает через наставничество. Во многих церквях есть опыт наставничества, правда, да? Распределяют людей, говорят: вот это ваш наставник. Но твой наставник, это не твой духовный отец. Твой учитель, это не твой духовный отец. Наставник, учитель могут заниматься нами. Чаще всего мы больше развиваемся у наставниками, нежели у отцов. Потому что опыт отцовства во многих странах в христианстве нету. Они апеллируют на местописание, которое я читал в начале. Один у нас отец на небе. Один у нас... И на это заканчивается. Поэтому беда. Подожди. Где ты можешь иногда свалить со своего плеча грехи? Если не в отношении с наставниками. Раз мы не читали об этом, что они дадут отчет за нас. То есть есть место, где он сказал: Господь, грешил я, не грешил, не знаю. Но этот меня так учил. Я должен был повиноваться ему. Поэтому у него спросил. Бог сказал: молодец, иди в царство, ты иди сюда. Конечно, для меня хорошо иметь наставника.
Потому что некоторые глупость я свалю на него. Это в Библии так написано. Конечно. Некоторые говорят, я съехал, сказал, Господь, я это не знал. Потому что то, что я не знал, не освобождает меня от ремня на небе. Да, поэтому я сказал, Господь, я не знал, потому что меня так учили. Кто тебя учил? Мой наставник. Я могу сказать перед Иисусом, разве ты сам не сказал? Повинуйтесь им. Я повиновался, оказывается, неправильно было. Да, где-то я осознавал, не делал, а где-то я был ребенком, я делал, я думал, что так, я же повиновался. Поэтому зачем вы меня задаете вопросы? Понимаете, вы читаете, в Библии написано, будет день суда. Это суд. А что на суде? На суде должны быть аргументы. Я знаю это местописание. Некоторые грехи я свалю на других людей. У меня просто их нету. Я ищу, чтобы кто-то был меня наставлен. Говорю вам правду, я бы подчинялся, чтобы спастись. Он меня учили так. Но мы-то не так, мы берем все грехи на себя. Почему? А потому что у нас нет наставников. Когда ты не наставник, ты дашь отчет только за себя. А когда ты наставник, за грехи чужого ты будешь отвечать. Хорошо, я не буду зацикливаться. Смотрите. Некоторые отцы, это люди, которые духовные, да, которые являются те, которые воспитали тебя. То есть ты уже пришел в церковь, но только на ази христианском находится, он берет тебя, наставляет, и в конце концов он может стать твоим духовным отцом. Каким образом? Два пути. Каждый пастор является духовный отец церкви. А вот тут требуется нам всем смирение. Вот я знаю, что когда некоторые это услышат, это будет взрыв. Мне подсказывают, взрыв мозга. Каждый пастор, если Бог рукоположил его, поставлен на этом месте, он является отцом в этом доме. Церковь, поместная церковь, это как дом, семья. И не важно, сколько ему лет. Знает ли он много или мало, умеет ли он молиться или нет, умеет ли говорить или нет. Это не считается. Именно в этом доме он духовный отец. Теперь увидите, когда мы это не знаем, или знаем, но живем несоответственно, нам трудно будет в нашей жизни с Богом. Понимаете, люди, поверьте мне, то, о чем вы думаете, я об этом думал годами. Есть такое понимание у людей. Я сын Божий, я дочь Бога, вот у меня Бог Отец, Иисус мой брат, вот у меня есть прямой контакт с Богом. Поэтому то-то Бог меня ответит, то-то Бог туда придет. Вы заметите, это не работает. Подождите, даже твой наставник становится твой духовный посредник к Иисусу. Главный посредник – это Иисус. Но есть не главные, многочисленные посредники. Как и в пастырстве. Главный пастырь – это Иисус. Но помимо него, или под ним, есть много маленьких, мы с тобой, пастыри там, что-то делаем. Конечно. И Бог не скажет, не слушай всех пастырей, слушай только меня, потому что я главный пастырь. Иди послушай Иисуса, я посмотрю. Ты даже его не видишь. Ты даже не знаешь, когда он говорит, когда он молчит. Мы не видим его. Поэтому Павел будет говорить, подражайте мне. Почему не сказал, подражайте Христу? Я вам тут ни при чем, я тоже такой же брат, как вы. Нету такого. Почему наставник будет отвечать за грехи других людей, за их промах, если он такой же, как все? То есть все не так выглядит, как нас научили. У меня есть забота. Я ищу своего наставника. У меня должен быть наставник. У меня должен быть учитель. У меня должен быть духовный отец. Физически, который я вижу. Который я могу прийти поплакаться. Чтобы он стал перед отцом и сказать, Господь, конечно, это твой сын. Но в определенных обстоятельствах я его духовный отец. Я отвечаю за него. Не убью его, пожалуйста. И все. Некоторые из нас умирают раньше времени, потому что у нас нет покрова отцов. Поверите мне? Поверьте мне. Потому что это у тебя удалено. У нас только один Бог. У нас только один пастор. У нас только один отец. Мы все братья, мы все одинаковые. Ты что? Кто тебе так сказал? Нету такого. Ну хорошо, смотрите. Церковь названа домом строительства Божьего. Аминь? Угу. И Петр говорит, что каждый из нас является духовный кирпич, камень в этом домостроительстве. У вас есть
образ в голове. То есть мы строим, да, каждый кирпич, ну вот это кирпич хороший, очень помазанный, положили по имени Женя. Другой кирпич красивый, помазанный, положили рядом. И мы строим. Но смотрите, Павел говорит, но в этом домостроительстве есть кто-то, который служит в этом доме. У меня вопрос. Если он Христов, он тоже кирпич. Почему Павел не рассматривает себя в контексте кирпичей, как бы отдаленный от кирпичей, чтобы ставить кирпич за кирпичом? Он тоже человек, он не Христос. То есть, среди кирпичей, среди духовных камней, которые мы с тобою, некоторые духовные камни Бог вытаскивает туда, ставит на центр, чтобы этот духовный камень управлять духовными камнями других. Он вроде находится вместе в этой стене, а вроде отдельно. Это называется премудрость Божия, которую физически невозможно понять. Поэтому Павел будет говорить, я ваш брат. Но в то же время говорит, я ваш духовный отец. И то, что я говорю, то и сделайте. Здесь требуется зрелость. Поэтому я порой жалею церковь дать серьезные вещи. Тут требуется зрелости. Поверьте мне, что я не спустю, говорю. Этот вопрос более исследован мужами Божьими. Одна из проблем, причина, почему в церквах нет ни роста, ни порядок и много чего. Из-за этого. Вот это учение у нас не укоренено. Мы даже не знаем, что такое. Пастор в церкви, если это Бог поставил там, он духовный отец всех этих людей там. Есть определенно, он не решает всю твою судьбу. Нет, всю твою судьбу решает Бог. Но есть какая-то сфера. Он там выглядит как твой посредник. В этой сфере он как твой отец духа. Поэтому иногда люди в церкви путают. Когда они много чего усвоили, и некоторые вещи они узнали больше, чем пастор, им кажется, что они стали выше. Послушайте меня, пожалуйста. Человек может быть выше в знании, но он не будет выше в дара Христов. То, о чем я говорю, назвать функциональность в Царстве Божьем, это по дару Христов. Бог, когда по дару, Ефесянам, я читал об этом 4 главу, он поставил одних пастырей. Это функциональность такой в домостроительстве. Это не значит, что кирпичи не будут ничего знать. Они могут быть очень помазаны. Но в определенной сфере вот этот человек остается отцом. Значит, дети могут быть богаче родителей. Отец мой закончил 3 класса, а я закончил университет. Но теперь он перестал быть отцом? Вот оттуда идут путаницы. Вот оттуда идут путаницы. Всякий муж Божий, который вы знаете на высший уровень, у них, у большинства, я не буду отвечать за всех, у большинства, знают это учение и живут так. Один из моих наставников, он пророк, очень серьезно. Если Бог позволит, вы увидите его здесь, в будущем. Он говорит так. Я знал с детства, что я призван. Потому что я видел Иисуса, который пришел в мою комнату, явно. С много ангелов, которые были одеты в форме полицейских, боевиков. И Бог сказал, ты призван соединиться к моей армии. И он исчез. Он говорит, 2 раза я видел Иисуса, который пришел ко мне. Я вообще не был очень верующий. Вырастая, я понял, я был в церкви, где учили, и я начал молиться. Я почувствовал, что у меня, скорее всего, есть призвание. Я начал что-то такое делать в церкви, соединяться к молитвенникам. И потом мне дали какую-то сферу, в церкви я начал служить. Он говорит, я постоянно болел. То колено, которое пухали постоянно. За меня молились. Я молился. И потом, говорит, что даже было годы. 7 лет, 8 лет. У меня болячки не заканчиваются. Одно закончится, другое начнется. Но я в церковь молился за людей. Люди получали благословение. Меня благословляли. Вот это учение не было у него. Однажды, говорит, я молился в доме своем. Ну, там дома такие, частный дом. Молился. Дух Святой шел на меня, я молился очень громко. А моя сестра встречалась с одним парнем.
И они, как рядом с домом сидели, общались. Я молился вечером, молился, кричал Бог, Бог, помазание, низики. А потом, оказывается, что тот молодой человек спрашивал его сестре, это твой брат? Говорит, вау, твой брат, это да, он служит в церкви. А потом говорит, ну он постоянно болен. Когда он закончил молиться, этот парень пришел, сказали, я сейчас стою своей сестрой. Говорит, я знаю, я хожу в одну церковь, то-то. Брат мой, я слышу ваши молитвы. И сестра сказала, где вы служите? Вы не выживете. Потому что чем больше большое призвание, чем больше битвы против вашей души в духе, вам надо найти духовного отца. Он говорит об этом до сегодняшнего дня. Он молится, Господь, как меня найти духовного? Он начал искать, он начал исследовать учение. Потом нашел кого-то, пришел к нему. Потом я буду говорить о духовном отца, как найти духовного отца и как сделать этого духовного отца. Это автоматически не происходит. Но у некоторых происходит автоматически, потому что Бог по-разному. Но в основном есть путь для этого. Он нашел этого человека, молился, потом Бог дал добро, нашел его, поговорил, поставил себя перед ним. Он сказал, от сегодняшнего дня, я простираю ризы мою мантию на тебя, ибо ты мой сынок. Спустя месяц все болезни исчезли. Потому что тот парень сказал, когда у тебя будет духовный отец, это человек, который имеет в жизни очень много битвы. И поскольку он еще живой, значит, его ангелы преодолевают больше проблем. А поскольку ты только развиваешься, твои ангелы не такие сильные. Для меня это был шок. Я не могу понять. Я-то думал, у Бога все ангелы одинаковые. Нет. Я могу это доказать через книгу Даниила. Но когда он станет твоим отцом, он начнет молиться за тебя, сказать, я отец. Его ангелы начнут работать на твою пользу. И потому что мы с вами атакованы разными демонами. У меня с тобой может быть одни и те же по симптомам болезни. Но тьма, которая стоит за этим, они разные. Та тьма, которая стоит за твоей болезнью, я могу изгонять их, потому что мой ангел разрушит их. Но та тьма, которая преследует меня, она другая. Мне нужны не мои ангелы, а человек, который имеет ангелы покруче, чем меня, чтобы мне помочь. Когда пророк Жоэль Тату узнал об этом, он сказал, это его учение, сказали, я спорил с этим, я убедился. Спорите хотите как? Будете умирать раньше времени. Потому что когда ты имеешь высокое служение, у тебя были большие битвы в аду, делают там советы против твоей души и твою церковь, твою семью. Как ты выживет? Духовные отцы. Один из путей к прорыву – это духовные отцы. Пастырь – это духовный отец в конкретной церкви. Но иногда бывает, что некоторые церкви, они по каким-то причинам, они не могут войти в контакт как сыны с отцами, с пастором. Тогда для них они оставляют за собой выбор, чтобы он для них был хотя бы наставником и хотя бы учителем. Но тогда этот человек должен найти духовного отца в другом месте. Но этот духовный отец должен общаться и дружить с твоим пастором. Твой пастор, теперь он пастор. Но у тебя есть другой духовный отец в другом месте. Но тот духовный отец должен знать твой пастор. Твой пастор должен знать духовного отца твоего. Они должны общаться, хотя бы время от времени о тебе. Понимаете, я понял, что в этой жизни, чтобы выжить и совершить Божье служение до конца, это трудно. Я понял это, поверьте мне. Очень трудно. Конечно, служение – это служение разное. Я говорю о служении, которое пятигранное служение. Я верю, что пятигранное служение должно быть очень много людей. Но вы видите, мало пасторов в России. В нашей области их можно посчитать по пальцам. Учителей нету. Наставников мало. Отцов духовных нету. Как мы выживем? Поэтому мы не видим пробуждения. Поэтому видим болячку у всех нас, которая не заканчивается. Один закончится, другой появится. Мы недостаточно защищены. Слава Богу, что у нас сегодня есть епископы. Как раз они и меня, они и берут эту функцию. Поэтому, когда есть проблемы, когда уже бороться не получается, тогда идешь к епископам, чтобы они за тебя помолились и стояли за тебя перед Богом. Слава Богу за них.
Но по сути, это все как бы заменитель. Самое главное суть – это отцы. О духовных отцах я поговорю, если мне позволите, в будущем. Более подробно, как находить их, какие отношения иметь. Понимаете, когда малахи говорит эти слова, это не значит, что в Израиле в каждом доме были скандалы между родителями и детьми. Нет, в Израиле все жили тихо. А Бог, испытывающий сердце, сказал в сердца их, нету союз, там разделение. Итак, духовные отцы – это не духовные учители. Я показал вам, что есть духовные отцы, не духовные отцы, просто отцы поколения. Чтобы, когда есть трудности в прорыве в какой-то территории, чтобы люди начали получать прорыв от Бога, они должны вернуть свое сердце к духовным отцам или к отцам поколения. Каждое пробуждение – это плоды духовной работы поколения, которое было до нас. Вы помните, кто начинал такие церкви, вереванские церкви в Ростове? Вы помните? Вы знаете об этом? Нет, Акара открыли здесь церковь. Акара сам был воспитан у кого-то, у его отца. А его отец был воспитан еще у кого-то. Именно они одного поколения. Одинакового поколения. То есть есть кто-то, которого мы с тобой не знаем. Мы должны их знать, чтобы в свое время начать почитать их и трудиться в этом плане. Я обещаю вам пробуждение скоро. Каждое пробуждение в любой стране, одна из открытых дверей, это то, что это поколение входит в труд предыдущее поколение. Мы не можем сказать, мы сами с усами. Как бы ты ни читали Библию, как бы ни постился 50 лет, ничего не будет. Мир не так функционирует, как ты думаешь. Я тоже так думал. Бог мой прямой Отец, Иисус, во имя Твое я прикажу к Отцу. Но я смотрю, ничего не происходит. Но когда кто-то другой, как наставник меня благословляет, это происходит. У меня всегда был вопрос, а почему Бог? Потому что духовный мир не так работает, тупо глупо, как мы думаем. Вот Отец, вот я молюсь, все будет происходить. Не будет происходить ничего. Вот я молюсь, закрой глаза, и Отец мне покажет. Дьявол тебе покажет видение. Там есть другой принцип. Чтобы даже у тебя есть дар, чтобы ты вырос в этот дар, у тебя должен быть определенный человек, который поможет тебе. Если это не будет, Дух Святой будет летать над тобой и ничего не сделает. Хорошо, давайте мы закончим это учение. Отцы. Скажи отцы. Скажи учители. Скажи тренер. Всякий отец, духовный отец, может быть и учителем, может быть и наставником. Но не всякий наставник это значит тренер. Я сейчас объясню, что такое. Не всякий наставник может быть учителем. Но всякий учитель может быть наставником. В жизни человека должен быть отец духовный, который является для него и учителем, и наставником. Но чаще всего отцы могут быть учителями, но не наставниками. В чем разница? Об отцах я говорил, я еще буду говорить об этом более подробно. Учитель. Кто такой учитель? Все люди на земле постоянно или время от времени нуждаются в учителе. Даже вне церкви. Когда у вас есть ребенок, который разделился с талантом в музыке, куда мы его ведем? Учителю. Чтобы развили это. Правда? И позже он может стать даже тренером его, то есть наставником. Вы со мной? Так что проблема у нас во многих странах. То, что люди развиваются в своей личной жизни, строительство дома, женитьбы, кулинар, работы, и мы не находим себе учителей. Если у тебя есть талант,
ты можешь играть в гитаре, а в нашей церкви, может быть, нет специалиста. Иди на улице, найди человека, который научит тебя играть в гитаре. Когда ты научишься, приди служи в церкви. Это нормально. Понимаете, мир не крутится только вокруг церкви. Вы заметите, что очень много, я туда включаю себя тоже, очень много верующих, которые ничего не умеют, кроме молиться. Это беда. Это беда. А были еще такие учения, что люди ничего не умеют, потому что Христос скоро придет. Это вообще ложь. Даже апостолы, которые должны были кормиться проповедями, когда они видели, что церковь может соблазниться, что они делали? Работали. Апостол об этом говорит. Очень много поколений христиан, которые только молятся. Это беда. Спроси в целой церкви, кто может учить вокал? Никто. Иди в другие церкви, кто может учить вокал? Никто. Иди в другую церковь, кто может учить вокал? Никто. А если кто-то умел это, скажет, ой, Бог на первом месте, какой там вокал? Ты что? Ты что? Вот поэтому сидим здесь, молимся, и ничего не происходит. Потому что некоторые вещи, молитвы, это не решает. Поэтому говорю, Господи, нам не нравится вот эта штука. Мы хотели бы иметь зал пообширнее без этих штук. Пошли нам деньги. Потому что нету такого, что мы подошли и сказали, так ты бизнес в нашей церкви, да? Да, я делал бизнес, я учился там, учился во Франции, приехал. У меня был наставник, учитель, в компьютер, теперь я крутой. Что вы хотите? Как вы думаете, когда она даст деньги $3 миллиона и построит дом, это от сатаны? Это есть благословение Божье. Но если мы не учимся, и то нас учат, то мало что мы узнали, сказали, Христос скоро придет. Поэтому, видите, большинство из наших детей, они далеко не дошли. Дети должны учиться. У меня есть тема о финансах. Вы побьете меня камнями. Дети должны учиться. Нет, это ребенок должен и по субботам. Мы вели своих детей по четверг в церкви, по субботам в церкви, в воскресенье в церкви. Он не очень понимает по-русски, в математику. Господь, во имя Иисуса Христа, аминь. Ну и что, если не понимает? Пойдем в церковь, оставь ребенка в покое. Иди в церковь сам. А ты до церкви поведи его к учителю, к репетитору. Он есть учитель. Мы это не делали. Христос скоро придет. В таких странах не бывает пробуждения. Поверьте мне. Потому что пробуждение – это поднять в церквах людей, которые с деньгами, люди, которые умные, люди, которые депутаты. В церквах нас нету. Все депутаты вне церкви, все бизнесмены вне церкви, все вне церкви. И мы молимся. Господи, иди поговори им во сне. Я верю в чудеса, аминь. Я тоже верю в чудеса. Но поверьте мне, даже у чудес есть история. У нас проблема в том, что мы читаем книги некоторые. И там есть одно свидетельство. Мы берем это свидетельство, и мы носимся с этим, как с писаной. Это основание нашей христианской веры. Не обязательно так будет, как было с ним. Учители. Каждый человек на определенный уровень должен иметь учителя в какой-то сфере для развития таланта. Если у тебя есть дары, у тебя должен быть учитель. Если дары у Бога в тебе есть, но ты в церкви не находишь человека, который может помочь тебе в этом, я советую тебе, иди в другие церкви. Не чтобы быть там членом церкви, найди кого-то. Скажи, у вашей церкви есть человек, который занимается этой областью? Если есть, поговори с ним. Скажи, я в церкви, Дом Божий, но я вижу, что этот талант у меня понадобится для и церкви, и для многих людей. Но я не знаю, как это развивать. Я подружусь с ним, чтобы он занимался тобою. Конечно. А если в церкви не находишь, иди в миру. Найди кого-то, который визажист. В церкви визажист тебя не научат. А через это ты сможешь стать человеком, который спонсирует евангелизацию.
У человека время от времени, в каждой сфере, должен быть учитель. Поверьте мне. Если у меня я бы не нашел учителей, я скажу вам, 3 года тому назад у меня все темы библейские закончились. Я не знаю, что вам проповедовать. Поэтому видите, люди, которые говорят, послезавтра я буду учить в церкви. Я пастор. Хорошо. Я евангелист. Хорошо. Так, я беру 2 дня, чтобы искать Бога, чтобы Бог дал мне слово. Я не говорю, что это плохо. Но когда у тебя есть учители, Бог говорит тебе постоянно. Я не уделяю время, чтобы у меня тут много тем на 3 года вперед. Поверьте, я даже знаю, я по-русски смотрю, нет, им не подходит. Я жду другие аудитории. Поверьте мне. Потому что много чего. Смотрите, я читал местописание. Павел сказал, я пошлю к вам Тимофея, который мой сын. Когда он придет, давайте откроем местописание еще. Коринфянам 4, да? 1 глава. Смотрите, 4 глава. Он говорит, для этого я посылаю к вам Тимофея, моего возлюбленного сына в Господе, который напомнит вам о ком. Дальше. И он расскажет вам, как я учу везде. Правда? То есть, когда Тимофей придет сюда, скажет, братья и сестры, благословляю вас во имя Иисуса Христа. Аминь. Иисус Христос, который делает то и то и то, воздвиг нашего отца Павла. И когда мы были в Эфесе, Павел говорит, проповедь, которую вы слышите от Тимофея, это то, что Павел говорит. Поэтому у меня не может быть дефицит в проповеди. У меня есть более серьезные проповеди. Серьезные, которые всякий верующий, даже профессиональный, задумается. Я это принял от моих учителей. Ты не можешь знать все. Зачем тебе фантазировать велосипед, когда Бог помазал людей, которые открыли масштабы много чего? Зачем? Тебе просто подключись туда. Когда ребенок играет на пианино, чтобы он получил зачет или титул, когда он ходит в школу, чтобы учиться, на какие песни и на какую музыку он учится? На то, что ему снится? Глупость все это. На то, что предыдущее поколение, кого мы знаем? Моцарт. То есть он даже сдаст экзамены не на глупость, которая приходит ему в голове, а на то, что отцы поколения оставили. Поверьте мне. И только позже, когда он будет мастером на труд отцов, вот тогда ему доверяют свое. Ты даже не можешь пересказать мою проповедь. Как Бог может тебе говорить проповедь? Я не верю в этом. Я не верю в этом. У Бога есть схема, по которой он действует. Что происходит в церкви, я спрашиваю, а что мы говорили в воскресенье? Мы не знаем. А как ты можешь служить? А Бог мне сам говорит. Ложь. Сатана тебе говорит. Нету такого. У Бога другой порядок. Нету такого. Мы не слышим проповедь, которая звучит в церкви. Мы молим, чтобы Господь сам говорил с нами. Вот поэтому мы слышим, конечно, Господа в кавычках. Много господов, которые не Господь. Бог говорит, а в вашей церкви ты хоть эти учения читаешь, думаешь, молишься на свое. Нет, это он, а я тоже твой сын, дай мне свое. Вот тебе будет сниться с утра до вечера учение, которое не Божье. И вы увидите разлен в церквах. Из-за этого. Один не понимает так, другой понимает так, третий по третьему. И все. И конца нету. Итак, учитель – это тот, кто подтачивает мастерство человека в каком-то даре. Вы меня услышали? Поэтому иногда твой учитель не обязательно верующий. В какое-то время я очень любил читать психологические книги. Некоторые вещи, которые я использую в служении, я вычерпал оттуда. Как проповедовать, как понимать руки. Я все это читал там. Потому что в церкви об этом меня не учили. Поэтому, когда я поднимаю руки на тебя, это еще не помазание, это психология. Но психология – это неплохая вещь. Как некоторые пасторы, он там и демоны. Везде, когда человек ничего не знает, везде видите демонов. Кто тебе сказал, что психология – это демоны? Ты что? Большинство вещей, которые ты делаешь, это психологические вещи. Ты просто об этом не думаешь. И последний. Наставники. Наставники – это тренеры. Каким образом тренер отличается от учителя? Наставник от учителя. Учитель подтачивает мастерство в каком-то даре или призвании, который ты имеешь. И тебе надо искать таких.
ход в миру. Ищи. Он не обязан, даже в другие религии. Если ты увидишь, что какой-то человек из ислама умеет играть в гитаре, не говорит, он там демон, я туда не... Иди учись у него, а потом приди играй здесь. Он не духовный отец твой, нет. Но он учитель. Какой-то мастер, он будет подтачивать твои дары и таланты. Но если талант это духовный талант от Духа Святого, конечно, тебе лучше искать помазанный человек в христианстве. Вы меня понимаете, да? И последний это тренер или наставники. Наставник это человек, который как бы твой учитель. Он мало чего может знать. Но это тот человек, который, когда ты действуешь, да, он стоит рядом и фиксирует твои замечания. Ну, фиксирует твои промахи. Плюс-минус. Когда ты заканчиваешь, он подходит и говорит, так, хорошо, иди сюда. Ты все делаешь правильно, но здесь поработай, ты тут не очень правильно. То есть он присутствует в месте, где ты действуешь. Вы понимаете, поэтому я сказал, что некоторые отцы, если мы имеем шанс, что отцы рядом, мы должны сделать так, чтобы они были для нас и наши учителя, но и наши наставники. Но если не получается, но чтобы они имели общение с нашими наставниками и с нашими учителями. Поэтому твой духовный отец может стоять рядом с твоим наставником. Наставник делает тебе замечания, и духовный отец слышит, говорит, да? То есть он мало в этом понимает. Каждый человек есть вещь, которую ноль не понимаю я. Но она учит тебя. И я имею общение. А получается, да, получается, но он делает. Так, я молюсь за тебя, чтобы у тебя получилось во имя Иисуса. Но я не учу. Она учит. Понимаете, это называется наставник, который стоит на территории действия, чтобы видеть глазами, слышать. Поэтому наставник должен быть рядом. А учитель, не обязательно ему быть рядом. Он может, ты можешь даже не знать его. Ты можешь просто найти даже его учебу или учение. Сегодня слава Богу за интернет. Некоторые люди проклинают интернет. Я интернет благословляю во имя Иисуса. Слава Богу за интернет. Давайте я благословляю интернет. Ты снимаешь, да? Я благословляю интернет во имя Иисуса. Пусть все, которые смотрят в интернете, о Бог, направляй их сердце, разум к благословению вещам, к Слову Твоему, к помазанию во имя Иисуса Христа. Да, конечно, в интернете приходит соблазн. Где нет соблазн? И по радио соблазн, и по телевизору, везде, и на улице. Тогда уходи на улицу и закрой глаза, чтобы ничего не видеть. Везде соблазн. Мы молимся, чтобы интернет, один из ключевых моментов пробуждения в цивилизационном мире, это масс-медиа. Об этом буду говорить больше. Приведите сюда ваших детей. Это для молодежи. Поверьте, для молодежи. Аминь. Я благословляю вас, чтобы вы думали, молились, чтобы Господь дал вам отцы, дал вам учителей, дал вам наставника, тренеров во имя Иисуса. Аминь. Спасибо вам за ваше трудотрудие.